А, Величка, Лариса Юрьевна, кандидат юридических наук, адвокат с 20 летним стажем. Здесь присутствует, поскольку mm -hmm. это общее собрание, которое проводится среди студентов факультета социально-экономического управления, на котором я в том числе провожу занятия учеников лекции. Mm -hmm. да? да? Да. Все вы меня знаете очень хорошо. Сейчас на вашем общем собрании, которое, в общем-то, собрание Студента, факультета социально-экономического управления, дневной формы обучения, присутствуют посторонние люди. Да, да. Нарушается жизнь? Да. Нет. Общественный порядок не нарушается, каждый человек имеет право посидеть здесь, послушать, посмотреть, поснимать, для того, чтобы убедиться, что все, что происходит здесь в Академии, происходит открыто, согласно демократичной основе. Согласны с да. вами? Workers которые сейчас на заднем плане себя снимают. Роман Викторович Леник, здравствуйте. Здравствуйте, вы что же там с моей кафедры, да? Они уже в теме какой-то сильной незнания для того, чтобы... Все, дрожат. Будете принимать какие-то... Боюсь вас. Конечно. Ну и что? Да, так помогите мне. Пойдемте. А, ну так вы с собой начинаете? Обязательно. Я дам вам маленькую юридическую консультацию. Не более то того, расцените ее именно так. Никакого воздействия, никакого давления вы можете поговорить, что у меня сразу все закончилось. Общее собрание. Но вы понимаете, что это такое? Это когда все студенты факультета социально-экономического управления, изъявившие желание присутствовать, собрались для того, чтобы обсудить те вопросы, которые для вас важны. проводить общее собрание, на котором по повестке дня вы определили для себя заслушать отчет. Я правильно говорю? Если да, что, вы меня попрали, да. заслушать отчет. Сегодня вы его не можете заслушать по причинам технического характера. Так, невозможно сделать презентации, без презентации перед вами не могут отчитаться. Сразу возникает вопрос, но что мы слушаем, если повестка дня не может быть выполнена? вопрос говорить о том, что давайте будем, перейдем ко второму вопросу повестки дня, будем обсуждать положение, которое ваша инициатива, да, как мы там сами себе определили, разработали. Но я слушаю, и многие из вас это положение ну, в глаза не функциональным обязанностям, дать возможность, сделать рассылку или, я не знаю, каким-то иным способом. Я думаю, технически это все возможно на сегодняшний момент. У каждого из вас есть телефон, по крайней мере, даже и на телефон по можно послать это положение, для того, чтобы вы увидели окончательную редакцию проекта того положения, которое дается вам на обсуждение. Вы согласны с вы читаете, вам дается какое-то время, в течение этого времени я хорошо получаю, Да-да-да, все хорошо. учетом тех замечаний, которые вы сказали. Вы имеете право делать голоса, даже находясь на аудитории. Но вы всегда носите предложение по поводу того документа, который вы читали, видели, знали. Вы имеете право участвовать, участвовать голосовании. голосовании. Мы сейчас говорим о голосовании. Вот любой вопрос, который вы сейчас обсуждаете, для того, чтобы узнать результаты голосования, надо что сделать? Посчитать. Кто у вас считает? Вы избрали счетную комиссию? просто загонять в те рамки, которые потом будет выгодно использоваться, использовать тем людям, которые готовы ваши хорошие побуждения и стремления использовать для своих собственных популистических целей. И делать вам выбор. Это нужно. Не нужно. Поэтому я скажу вам спасибо и попрощаюсь и уйду. А вы подумайте, обсудите примите и пусть решение в данной ситуации. Стоит ли, стоит ли вам сейчас продолжать это собрание, которое вам совершенно не готово? Или может быть есть необходимость вам перенести это общее собрание? И для того, чтобы вы могли спокойно и правильно подготовиться, для того, чтобы в следующий раз вы создали свою регистрационную комиссию, посадили человека, или двоих, или троих, как вы сами посадили для того, чтобы человек зарегистрировал, чтобы в этой аудитории находились студенты факультета социально-экономического управления, непонятно кто. Присутствовать могут кто угодно, но вы должны понимать количественный состав именно студентов для того, чтобы вы могли проверить потом, кто голосует. Потому что сейчас под ваш шоу проголосует все кто угодно. И расчет голосов будет неверным. Счет за комиссию. Ну понятно, как вы правильно сделали, председатель, секретарь. Это все верно. Но приведите все это в процессуальную форму. И тогда все, что вы будете делать, это действительно будет считаться законным, процессуально верно, правильно. И никто не сможет вам помешать в вашей активной гражданской деятельности как студентов в стенах этого высшего туча. Опачки, опачки, опачки. Опачки. Я не разрешаю его снимать, обратите внимание. Опачки. Роман Ничего себе, зачем Скажите. вы нападаете на студента? Мне, кто это? Откуда я знаю? Вы, вы здесь сказали, вы что даете всех поручение. сдаете. Я вы даю поручение. поручение я запрещаю вам. Уважаемые, вы ведите меня. себя аккуратненько. Я, я вам в... еще раз говорю, сядьте, успокойтесь, выдохните, я успокойтесь. Я говорю, вы напали только что на студента. Не трогайте меня, то, что ребята. Вы сейчас, и то, что вы снимаете, я провоцирую, я запрещаю, ничего себе. Я вам запрещаю. Вы любые данные, хорошо. Меня, хорошо. Смотрите, ютубе, суд, суд полиция, что что угодно. Говорю, если вы посмеете, вы Рассказывайте. Мой адрес, не я буду защищать свою честь. Будете, будете добро, обязательно. Вы просто это не нападайте больше на студентов. Это человек. У вас лично? Все, вы высказали? Я вам говорю. Вы присядьте, выдох. закон. Выдохните. Обязательно буду. Присаживайтесь. Я надеюсь, вы Присаживайтесь. Вы мне условия? Нет, просто присядьте, отдохните. Что Пройдите. Да нет, я вас боюсь Тут у вас целая компания. У меня так еще и руки даже дрожат. Ну вот видите, руки дрожат. Так пойдите вызовите, что и вы здесь делаете? делаете? Идите. Идите вызывать.